Специфицированный? Да. Приветствую вас, товарищи рыболовы. Всех на моем канале. Приехали мы сегодня на рыбалочку. Приехал ко мне с Бреста мой друг Виталь. Поздоровайся. Привет всем. Вот. Супруга его спрятала, чтобы не попасться в кадр. Вот. Будем рыбачить на наших разливах. Погодка, как говорится, с заднего места. Самое замечательное. Да, что для щуки хреново, вернее, классно для рыбака, это полный жоп. Ну, будем пробовать рыбачить, ловить щучку. Что из этого выйдет, все вы увидите на своих экранах. Сегодня буду рыбачить я, как и обещал, спиннингом X1 от компании Фаворит. Это разработка Сергея Куцая, который мне подарил этот спиннинг X1 602H. Оснастил его катушечкой. Это получается 2500 ниндзя от Дайвы. Ну и плетеночка от компании Фаворит. Это подарок от компании Фаворит мне. Отрыбачу сегодня, сделаю обзор конкретно на эту плетеночку. Плетеночка 1,5 диаметр, 15 лб, диаметр 1,2, разрывная нагрузка 9,5 килограмм. Так что будем рыбачить, все увидите. Встретимся уже непосредственно на водоеме. Вот, я облавливаю канавку Strike Pro инквизитором. А Виталик облавливает тоже Strike Pro. Только как? Это китайский. А, это китаец какой-то. Вот. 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 Вот так. AliExpress. Какие же, какой. Да. Стоит очень дешево, ребята, но ловит исправно, особенно на меляках. Глубоко он не погружается, игра стабильная. И уже не первый раз я его обрыгал. О, видите? Очень рекомендую. С Алекса. Да. Летит тоже хорошо. Где покупал, кинешь мне ссылочку, я Без проблем. сделаю, то есть как бы, ну, покажу, где покупать, то есть кому будет интересно, зайдет по ссылке и приобретет джерк такой по рекомендации Виталия. То есть, как он говорит, уже неоднократно обрыбивал. Я так понимаю, Виталий, это воблер исключительно для меляков, да? С небольшим заглублением. Он идет по мелякам, он очень медленно тонущий, но при частом дерге он идет где-то с заглублением сантиметров 30. Сейчас чуть-чуть я этим порыбалю, поставлю еще плавающий сальмослайдер под карася такого. Ага. Раскраска, тут же карасик. Да, линь, карась, окунь. Блин, ну кинь сейчас, поставь канату, блин, порусить вот конкретно. Есть. Снимаете? Вот, Вот вам AliExpress, ребят. вот. Хотя Как кидали, видите. сколько мы кидали здесь Но. воблеры. Ох, красота. Вот, видите, джерк рулит. Угостили вот такую щучку AliExpress. Вот, как видите, класс. Стоит в районе 4, по-моему, долларов. Килограммуха есть. Отлично. Хотя, так, я там, опа. Что хочу сказать по поводу катушечки этой. Сделаю по ней обзор тоже. Кидает катушечка, ну просто песня. Укладывает лесочку. Тоже, блин, вообще, то есть не пока вот бросаю, ни сброса петель, ничего. Как бы все в шикарном состоянии. По моей
по моему пониманию, то есть как бы дружба спиннинга с катушки состоялась. То есть в моем понимании, да, это класс, супер, то есть я полностью доволен и катушкой, и спиннингом. Так что продолжаем рыбачить. Есть. Есть. Небольшая, но все же. Вот такая полукилошница. Есть. Отлично. Красота. Класс. Вот. У нас сработал воблерок. Флэш-мину от Lucky Craft Point от флэш-мину. В кислоте такой. Ну вот, уже хоть что-то, уже, как говорится, веселей становится. А так ноль вообще. То есть сколько проплавал и ничего. Вот, но вот так. И ничего. Ну вот периодически, то есть как бы кидаю и канату. Вот, ну сразу хочу сказать, то есть как бы и говорил, и то есть честно говорю, от мясорубки уже отвык. Мне уже гораздо проще кидать мультом. Хотя еще, ну, года 3 назад, то есть как бы, чтобы мне сказали, что я буду ловить мультом, и то есть другие как бы катухи не признавать, то я бы рассмеялся и удивился. Ну а так, факт есть факт. Что касаемо удилища. Серега, удилище класс. Удилище классно, то есть как бы по забросу вообще, то есть как бы, ну, как бы для меня нет проблем. Как остальные будут, узнаем попозже с тобой, как поступят эти удилища в продажу. Твичит хорошо, что 110-е воблера, 160-ю канату. То есть как бы без проблем. Без проблем. Вот, травень, муравень. Наш канат залетел. Вот. Так что полный the best. Так, камера была выключена, как ни странно. Вот такая вот красавица попалась. Где-то под килограмма 2 тут есть. На Джексон карась. Вот такой вот. Ну, красота. Сейчас заправимся. Ну вот, как видим. Вот, красавица. Я же говорю, где-то кило 700-800 есть в ней. Ну, камера была отключена. Класс. Итак, чудненько. Сработал вот этот джексовский капран или карась, я не знаю. Но что сработал, то сработал. Отлично, доволен. Камера не была включена, но
ничего страшного. Смотрите, какие мелкие цыплята. Вон, шлепает. Вон еще пушистики. Ой, ну а у нас пока я 2 и Виталик 1. По крайней мере я знаю, что 1. Вот. Как что там, не знаю. Опа. Виталь, приедешь в Брест, будут пытать тебя, я это точно знаю. Смотрите на эту довольную физиономию. Приехал, чтобы порыбачить. Ну вот, заканчиваем мы рыбалочку. Сегодня, по крайней мере, я заканчиваю. То есть, поеду домой, есть домашние дела кое-какие. Что по улову покажи, что ты поймал. Вот. Вот. Такая вот килушка. Кило, да. Килограммчик, кило 100 где-то вот будет. Такая наджерк. Да. Китаёза. Вот. Что у меня? У меня одна такая вот полукилошница. И это вторая где-то, ну, кило 700-800, 100% будет. Так что на сегодня я закончил. Виталий остается, еще хочет поплавать. На удочку беленькую. На удочку чуть-чуть. Красноперку, я же говорю, берешь, убираешь с поплавка грузила и будет тебе счастье, красноперки насербаешь. Да, насадки у нас хватает. Есть жареный лук, сало есть на насадку. Вот. Яичко. Вот. Так что приезжайте еще в гости к нам. Будем рады видеть. Блин, я счастлив. Как-то так. Плавал, приятно. Еще поплаваем. Вот, Спасибо так что... большое, Володя. Пожалуйста. Все, так что приедет человек в следующий раз. Погодка может будет шептать нам получше. С ночевкой. Шашлычок. Ой, отдохнем. Так что всем до новых встреч. До встречи на канале этом и на моем. Всем пока.